Есть здания, которые знают слишком хорошо. Настолько хорошо, что перестают видеть. Тадж-Махал – именно такое место. Белый купол над рекой, симметрия, отражение в воде, история любви. Все это давно стало набором образов, которые идут впереди самого здания. Прежде чем человек доедет до Агры и встанет перед воротами, у него в голове уже лежит готовая картинка, и она точь-в-точь совпадает с тем, что он видит. Узнавание происходит мгновенно. И вот это мгновенное узнавание закрывает самое интересное. Потому что перед нами не открытка. Перед нами то, что осталось от мира, которого больше нет. 17 век, Агра, двор империи великих моголов на пике своей монументальной программы. Этот мир исчез, а здание осталось. И если смотреть на него не как на картинку из путеводителя, а как на уцелевший обломок исчезнувшей системы, оно начинает говорить совсем другим языком. Начну с того, чем Тадж-Махал не является. Он не является частным жестом влюбленного человека, который захотел увековечить свою скорбь. Эта версия технически не ошибочна, личный мотив действительно был. Но она так сжимает масштаб события, что почти ничего не объясняет. Смотрите, между личным горем и белым мраморным комплексом площадью больше 17 гектаров, который строился около 20 лет, лежит огромная дистанция. И заполняет ее не любовь, а империя. Тадж-Махал возник в середине 17 века, когда империя великих моголов держала под собой большую часть индийского субконтинента. Это была одна из богатейших политических систем своего времени. Монументальное строительство было для нее инструментом власти и памяти, способом разом сказать, кто здесь правит и как долго это намерено длиться. Горе тут перевели в язык монументальности, в мрамор и в строгую симметрию. Это то, что умела делать могольская придворная культура – превращать политическую волю в каменную форму, которая будет говорить с будущим. Чтобы это построить, нужно было собрать в одной точке огромное количество разнородных ресурсов. Белый мрамор везли из Раджастана за сотни километров. Яшму, бирюзу, малахит, лазурит, сердолик и нефрит для инкрустаций добывали и закупали в разных концах Азии. А людей на объекте в разные периоды, по некоторым оценкам, одновременно работало больше 20 тысяч. Каменщики, резчики, каллиграфы, садовники, землекопы, инженеры. Это была не стройка, а операция. И, возможно, она была только потому, что за всем этим стояла имперская система, способная свести концы вместе. Маршруты доставки, финансирование, управление, распределение труда. Тадж-Махал – это концентрат того, на что была способна Могольская империя в момент своей максимальной мощи. Когда система исчезла, здание осталось, а контекст ушел. А вот чего на фотографиях не видно. Сегодня Тадж-Махал воспринимается как отдельный объект. Огороженный комплекс, за забором город, дорожный шум, туристические лавки. Это честная картина нашего времени. И она вообще не совпадает с тем, чем это место было в 17 веке. Тогда комплекс не был изолированным памятником. Он был вшит в плотную городскую и речную среду. Агра в ту пору – одна из крупнейших столиц империи, живая, переполненная движением людей, животных, товаров, посольских процессий. Тадж-Махал существовал внутри этого ритма, а не поверх него. Отдельная роль тут у реки Ямуны. Современный турист видит ее как фон, далекое водное пространство за северной стеной, приятная деталь пейзажа. Но в 17 веке Ямуна была частью архитектурной логики места. Вода была главным транспортным коридором эпохи, по ней доставляли материалы, и по ней же передвигался двор. Представьте, как вы подплываете к зданию на лодке со стороны реки. Именно так его и было рассчитано увидеть впервые. На северном берегу, прямо напротив мавзолея, был разбит сад Махтаб-Бак – лунный сад. По мнению исследователей, его спроектировали как визуальную пару к Тадж-Махалу – точку, откуда комплекс открывался в ночном отражении воды. Сегодня сад существует, но в разрушенном виде, и связь с мавзолеем почти не читается. Чуть выше по течению, в нескольких километрах, стоит форт Агра – главная резиденция моголов. Между фортом и мавзолеем была визуальная и смысловая связь. Она держала Тадж-Махал внутри большого имперского ландшафта вдоль берега. Топографически эта связь сохранилась, а живой нитью между двумя точками уже не ощущается. Река дала Тадж-Махалу не только маршрут доставки камня, она дала ему место в мире.
Теперь сад, потому что про него почти всегда говорят неправильно. Его называют классическим могольским и на этом останавливаются. А в могольской традиции сад – это не клумба вокруг здания, а пространственная форма со своей логикой. Планировка Чербак «4 сада» делит пространство на 4 равные части, 2 пересекающимися каналами. В центре пересечения – бассейн-отражатель. В персидско-могольской художественной традиции такая геометрия несла конкретный культурный смысл. Упорядоченное пространство с центральной осью было языком, на котором говорила вся монументальная архитектура эпохи. Но сад еще и управлял движением. Посетитель, входя через главные ворота, шел по осевой дорожке к мавзолею, и перспектива раскрывалась постепенно, здание росло по мере приближения. Это хореография взгляда, встроенная прямо в планировку. И вот деталь, которую легко пропустить. Сегодня деревья в саду заметно выше, чем были в 17 веке. Оригинальный видовой коридор был шире и чище. Значит, даже физический опыт места изменился. То, что переживаем мы, лишь приблизительно совпадает с тем, что переживал придворный, шедший здесь 400 лет назад. Дальше – поверхности. Мрамор Тадж-Махала не просто белый и красивый. На нем 2 типа работ, и каждый – это отдельный утраченный мир мастерства. Первый – инкрустация цветным камнем. В местной традиции ее называют парчин-кари. Узоры из лазурита, яшмы, сердолика и еще нескольких десятков полудрагоценных камней складываются на стенах в растительные орнаменты – цветы, листья, лозы. Каждый элемент вырезан вручную и подогнан в гнездо миллиметр к миллиметру. За каждой такой поверхностью стоит не один мастер, а целая цепочка. Кто-то добывал камень и отбирал куски по цвету и плотности. Кто-то распиливал заготовки и резал гнезда в мраморе. Кто-то готовил шаблоны орнамента и подгонял вставки. Техника эта не исчезла. В Агре до сих пор есть мастерские, работающие так же. Но тот уровень концентрации мастерства, который собрали при строительстве Тадж-Махала, обеспечивает не рынок, а мобилизация. А мобилизовать столько рук на один объект может только государство с волей и казной. Второй слой – каллиграфия. И тут спрятан фокус, который я сам заметил не сразу. Буквы надписи на вратах и фасаде увеличиваются по мере подъема на высоту, для того, чтобы снизу, с уровня глаз, все строки читались одинаковым шрифтом. Это оптическая коррекция, вшитая в само письмо. Сами надписи, фрагменты из Корана, выбраны и расставлены не случайно. Определенные суры соответствуют определенным частям пространства. Каллиграф здесь не просто красиво писал. Он строил смысловой порядок здания. Оба слоя сегодня физически на месте, а вот мир, внутри которого они были понятны без объяснений, ушел. И тут стоит сказать про сам двор, частью которого был мавзолей. Могольский двор работал как машина смыслов. Власть тут была театральной. Не в обидном смысле, а в точном. Она существовала через зрелище и ритуал. Аудиенции и процессии были не украшением к власти, а самой властью. Монарх, который не показывался и не принимал, исчезал из политического пространства, даже оставаясь живым. В такой системе здание говорило о правителе точнее любого указа. Масштаб сооружения указывал на масштаб воли, качество материала на доступ к ресурсам. И Тадж-Махал современники читали именно так. Не как личную память, а как политическое высказывание, закодированное в камне. Это и объясняет, почему мавзолей именно такой. Не просто большой и красивый, а выверенный до верхней точки шкалы, которую придворный язык пространства вообще допускал. Тадж-Махал не существовал сам по себе, даже в чисто пространственном смысле. По обе стороны от него стоят 2 здания из красного песчаника – мечеть и Михман-хана, дом гостей. Они симметричны относительно главной оси. Мечеть – для молитвы, Михман-хана – для приема гостей и участников церемоний. То есть это была не одна постройка с обрамлением, а система, рассчитанная на живое использование. Кто имел право войти, в какое время, через какие ворота – все это держал протокол. Осевая симметрия и контролируемые точки входа – это не только эстетика, это пространственная политика. А вокруг, в самом городе, в 17 веке жили ремесленные кварталы. Мастерские камнерезов, каллиграфов, резчиков по мрамору. Сначала они обслуживали стройку, потом – поддержание комплекса.
Когда империя ослабла, эта профессиональная среда не исчезла мгновенно. Она сжалась и переориентировалась на другие рынки. Часть традиций выжила. Но живая ежедневная связь между ремеслом и зданием прервалась. То же случилось с уходом за самим мавзолеем. Мрамор надо было чистить, инкрустации поддерживать, каналы прочищать. В могольскую эпоху этим занимался штат, который кормила имперская казна. Распалась империя, финансирование стало рваным, штат сжался. Британская колониальная администрация в XIX веке нашла комплекс в сильном запустении и провела большую реставрацию. Но это была уже другая логика – охрана памятника, а не поддержание живого имперского пространства. И вот тут возникает честный вопрос. Если столько всего исчезло, почему Тадж-Махал до сих пор так бьет по человеку? Почему он работает даже без своего мира? Похожий ответ в том, что само здание несет достаточно информации, чтобы действовать без контекста. Масштаб, симметрия, белизна мрамора на фоне темной зелени и воды, медленное раскрытие перспективы при ходьбе по саду – все это работает на уровне прямого восприятия, без знания истории. Человек, который вообще ничего не слышал о моголах, приходит и чувствует – тут что-то есть. Что-то сделанное с предельной серьезностью и с очень точным расчетом на то, как это будет восприниматься. И это не туристический самообман, а реакция на реальные качества объекта. Но тут же и ловушка. Легко остановиться на этом впечатлении и не пойти дальше. Для придворного XVII века каждая деталь – расположение надписей, выбор камней, ориентация здания, даже порода деревьев в саду – была частью понятного языка. Для нас от этого языка сохранилась грамматика, а словарь приходится восстанавливать заново, с усилием, через исторические источники. И, честно говоря, до конца его не восстановить. Источники остались. Придворные хроники, архитектурные трактаты, документы о закупках, записи о церемониях. Но между документом и живым опытом всегда есть зазор, который никакой анализ не закрывает полностью. Романтизировать тут нечего. Единственное честное положение в том, чтобы признать границу между тем, что читается в самом камне, и тем, что навсегда осталось в головах у людей, которых давно нет. Мы живем в мире, где большинство следов прошлых цивилизаций доходят до нас обрывками. Черепок – кусок фундамента. Очень редко от исчезнувшей системы остается объект такой сохранности – здание, сад, планировка, поверхности, пространственная логика. Не все, конечно, но несравнимо больше, чем обычно достается. Поэтому Тадж-Махал – это больше, чем архитектурный шедевр. Это носитель. В нем до сих пор хранится устройство мира, которого больше нет. Придворная культура, умевшая переводить власть в камень, и ремесленная школа, доведшая точность до того, что ее работа держится в мраморе 400 лет. А заодно способ мышления, при котором память об умершей жене и демонстрация имперской силы были не двумя разными вещами, а одним жестом. Агра при этом давно перестала быть столицей. Город живет своей жизнью, а вот та роль, которую он играл в XVII веке как центр могольской власти, ушла безвозвратно. Когда-то Тадж-Махал был частью живой столицы. Теперь он сам и есть причина, по которой сюда едут. Различие тонкое, но принципиальное. И вот что меня тут до конца не отпускает. Самые точные архитектурные решения, похоже, переживают мир, который их породил. Замысел остается в камне и продолжает говорить даже тогда, когда язык, на котором он был задуман, давно мертв. Случайность ли это? Или человек, который все это считал, заранее знал, что строит так, чтобы здание объясняло себя само, когда объяснять будет уже некому? Что вы думаете о Тадж-Махале? Может, были там? Поделитесь об этом в комментариях. И, само собой, не забудьте поставить лайк. До новых встреч!